Готовність до F-16 України і про те, з якою зброєю вона прийде, поговоримо далі. І у нас на зв'язку. Роман Світан, військовий експерт, полковник у відставці, льотчик, інструктор. Пане Романе, дуже раді вітати вас. Бажаю всім здоров'я. Щиро вітаємо у нас в ефірі. Ми всі, звісно, чекаємо новин про в 16 але про них ми запитаємо трохи згодом. Давайте почнемо з ситуації на півночі України. Росіяни намагаються пробитися на Харківщині, поки наскільки можна зрозуміти, їх зупинили. І, можливо, готуються до нападу на сумщину. Ви погоджуєтесь з думкою, що заборона використовувати американську зброю по території Росії робить дії Росіян відносно успішними? Діло в тому. россияне могут, находясь на территории России, разворачивать войска вдоль границы с Украиной, не боясь ударов западным вооружением. И такая готовность, такая бесперспективность, по крайней мере, наших усилий своим вооружением их как-то останавливать при разворачивании, дает возможность россиянам подойти близко к нашим рубежам, естественно, просто перейти границу, потому что линии обороны у нас находится в теле Украины где-то на 3, от 3 до 15 километров, в зависимости от географических расположений и фортификационных сооружений, от линии границы. И россияне, весь этот путь на российской территории проходят, не боясь ударов. Естественно, у нас большая проблема, почему мы можем работать по ним только на нашей территории. И когда возникает какая-то кризисная ситуация, россияне просто как под зонтик уходят на российскую территорию, зная, что ничего в принципе не прилетит с нашей стороны. И этот запрет, который не дает возможности реальной борьбы с российской армией, дал возможность россиянам пройти и закрепиться на нашей, допустим, Харьковской, по Харьковской территории на глубину от 7 до 10 километров. Да, продвинуться дальше не могут, они уперлись в линию обороны, но тем не менее нам, нам приходится удерживать на этом направлении достаточное количество сил, средств для удержания россиян на нашей территории, которые могли бы быть использованы на Восточном фронте. Понимая эти процессы, россияне однозначно разовьют наступательные операции и действия, в том числе на других участках государственной границы в Сумах и в Черниговщине, кстати, тоже. В районе Суд сейчас сконцентрировано до 10 тысяч российских военнослужащих против Сум, напротив Сум, где-то в том районе. И в районе Клинцов и Климова, это Брянская область, напротив Черниговской области нашей, тоже сосредоточено несколько тысяч человек, там две базы. Клима, старый аэродром и Клинцы, это военная база. То есть э, россияне э, впереди еще как минимум две таких горячих точки, э, как э, в районе Харькова россияне будут проводить там боевые действия. Ми бачимо, як регулярно прилітає по Криму, і вже офіційно зазначено, визнано, що в тому числі це працює атакам 300 кілометрів. Також прилітає регулярно по російським засобам ППО і на сході, і на окуповані території. Ці удари, які мають наслідки, чи виводять росіяни літаки подалі від лінії фронту, і чи зменшується плотність ППО на лінії фронту? Ну, это глубина, это не линия фронта, это тыл российских войск. Для нас это приоритетная задача уничтожения аэродромов и носителей, то есть авиационных средств поражения самолетов, вертолетов на этих аэродромах, системы противовоздушной обороны, для того, чтобы обезопасить наш фронт, Херсонский и Запорожский, и часть, южную часть Восточного фронта, Донецкого фронта, нам надо уничтожить российские аэродромы, уничтожить радиотехнические оборудования на этих аэродромах, ПВО и топливные и военные склады, плюс саму авиатехнику, средства радиоконтакта. То есть это, эту задачу могут выполнить несколько видов средств поражения, дальних средств поражения. С дальностями где-то действительно, направо где-то около 300 километров они должны быть. Это беспилотники, мы постоянно видим, как наши беспилотники работают а, по Крыму. Это крылатые ракеты Storm Shadow, Scalp и Neptune. У нас три вида ракет есть, которые мы работаем по Крыму. Вот сейчас добавились камс это камс это, это баллистическая ракета, с несколькими видами боевых частей. Кассетная боевая часть, 300-километровая ракета М-39А1, с кассетной боевой частью 275 суббоеприпасовая М-74, накрывает определенную площадь. Это очень хорошая ракета именно для работы по аэродромам, для того, чтобы можно было большую площадь, на большей площади нанести поражение там, где находится авиация противника и пусковые установки зенитно-ракетных комплексов. Плюс Работают 300-километровые, это уже видно по э, видео, которое есть в информационном поле, работают 300-километровые установки Атакамс э, уровня М-48, М-107. Это уже э, Атакамсы баллистические с э, осколочно-фугасной боевой частью 225 килограмм, которые наносят уже удары э, и уничтожают э, объекты противника на аэродромах в том числе. Либо э, в масштабное, компактное какое-то нахождение, техники либо нахождение личного состава это кДп это склады это топливохранилища то есть комплексный подход и он дает результат одна из основных задач еще раз повторюсь зачистка крыма от военных баз противника их около 150 стационарных военных баз и где-то около 70 до сотни, Мобільних військових баз, які відсліджують наші партизани, наше головне управління розвідки, контррозвідка служби безпеки, нахождение йде коріківка і ну, далі удар. Починаємо з западної границі Криму для того, щоб можна було підійти к восточному граніці, зачистити ПВО і отработать по Керченському мосту. Якщо у вас є бажання і можливість допомогти, безумовно допоможіть. программа «Вертуки Цивку» – это надзвичайно важная программа. Давайте еще раз посмотрим ролик. Другий рік програма врятувати кінцівку забезпечує патронат поранених. Виконується складна реконструкція. 150 найкращих українських лікарів-травматологів. Це мій вклад у перемогу. Кладеш своє здоров'я, але воно того стоїть. Півтори тисячі медиків-волонтерів цілодобово оперують та рятують пацієнтів. Програми. Ну а як їх не рятувати? Якщо вони пішли рятувати всіх, мені краще ходити без руки, ніж щось просити У них ми просимо за тих, кому потрібна допомога. Підтримайте лікування захисників. Врятуйте їхні кінці. Редактор Нагадаю, що посилання на програму врятува кінцівку є в описі відео. Ми гроші не збираємо. Ви там можете зайти на сайт за тим посиланням, і, наприклад, задонатити на лікування конкретного українського військового чи цивільного. Або, наприклад, задонатити на програму медична зброя, тобто на те, щоб у лікарів було чим лікувати і оперувати українських бійців. Тому вас ще раз закликаємо. Посилання в описі відео. Будь ласка, долучайтеся. У нас, на жаль, немає інсайдів щодо дати поставок f 16 проте були повідомлення, що наші льотчики вже закінчують підготовку за кордоном, і це було там 2 4 тижні тому. Наші партнери готують передачу літаків, але поки наскільки ми розуміємо, літаків в Україні нема. Але все йде за планом і чи готові аеродроми, чи навчені пілоти і льотні техніки до прибуття f 16 в Україну. Сейчас передача в 16-х конкретно тормозит Белый дом. Надо политическое решение о передаче. Технически все службы готовы. Летный состав готов выполнять как минимум по части, по части упражнений курса боевой подготовки полеты. Допуска есть. Сейчас идет увеличение налета часов для того, чтобы успешнее выполнять боевую задачу уже на, на нашей территории. Инженерно-технический состав готов, уже идет возврат э, наших технорей, инженер, инженеров э, в Украину. Эти уже подтверждения есть в информационном поле. Развернуты системы тренажерные, ТЛ, э, тренажер летчиков F-16, уже на нашей базе, которая даст возможность летному составу на земле тренироваться действием в особых случаях и в переключении внимания в полете. То есть, и, естественно, аэродромы. Аэродромы готовы. В принципе, мы в свое время F-16 принимали в 2012 году на Миградской базе, а в 2018 году F-15 принимались на Староконстантиновской базе. То есть у нас аэродромы, они изначально готовы для приема F-16 в определенном режиме. То есть в режиме оперативных аэродромов точно несколько аэродромов готовы. Потому готовность у нас уже полностью есть. Вопрос за Белым домом. Вот когда будет разрешение от Белого дома, они а правообладатели этого самолета, то есть они принимают решение как производители. Потому, а скорее всего, оно будет привязано к каким-то датам. Это может быть там G7, это может быть Вашингтонский саммит, это может быть еще какая-то платформа. Так как идет сейчас предвыборная кампания, довольно-таки серьезная, жесткая в Белом доме по выборам президента, она уже запустилась, началась. Для них это важно, вот такие вехи как-то обозначать. Потому, скорее всего, это связано с какими-то именно политическими моментами. Подождем, в принципе, недолго осталось, я думаю, летом мы за F-16 уже. И F-16 увидим в нашем мире. Для нас здається добрим знаком те, що з'явився тренажер для панування F-16. Ви можете пояснити наскільки ефективним наскільки ефективним є цей тренажер для підготовки пілотів? По курсу бойової підготовки льотний состав должен проходити обучення і наземні тренінги і здавати зачоти на тренажерах наземних тренажерах. Без тренажера летчик просто в воздух его никто не выпустит. Есть определенные требования к прохождению этого обучения, потому наличие тренажера это говорит о том, что инфраструктура наша полностью готова для использования F-16. А летный состав на тренажере отрабатывает основные это действия в особых случаях при отказе авиационной техники. Переключение внимания доводит до автоматизма, ну и выполняет определенные э, упражнения по курсу боевой подготовки. Мені до слова пощастило. Я з Кропивницького. Я колись був, там є льотна академія, я був в тренажері. Правда, тоді це була е, звичайна авіація, ну гражданська, так звана. І відповідно я бачив, як виглядає кабіна пілота. Я розумію, наскільки потрібно готуватися пілоту, а це, я так розумію, в 16 ще складніша платформа. Е, російські медіа пишуть, що там випробовують нову ракету Р-30. 7 М з дальністю в 300 кілометрів ця ракета, наскільки я зрозумів, повітряного базування, і принаймні три типи російських літаків можуть її використовувати: це міг 31 су 30 і су 35 І що ця ракета яка раз має власну головку самонаведення? І відповідно російські змі пишуть, що таким чином Росія готується до прибуття Р-16. Чи дійсно така ракета буде проблемою для українських пілотів? Она уже проблема. Дело в том, что эти ракеты уже сбивали наши самолеты, гибли наши летчики, царство им небесное, хлопцам. Именно этой ракетой, только не М, а М-37. Ос основная ракета Р-37, это старая советская ракета, 200-километровая. Она запускалась с самолета М-30, МИГ-31БМ. Сейчас россияне ее усовершенствовали, она может идти на 300 километров, там действительно головка самонаведения есть в ракете, но она выходит на цель с дальности всего лишь 30 километров. А ракета идет 300 километров, там инерционная система наведения с радиокоррекцией, так называемой. Потому для того, чтобы на такую дальность можно было корректировать полет ракеты, корректировать, не, на, не, на, не управлять ракетой, именно коррек, идет коррекция для выхода на цель. А дальше ракета с 30 километров запускает свою головку самонаведения, которая в вот 30-километровой зоне находит цель и выполняет боевую задачу. Ракета очень опасная. Действительно, 300 километров. Это новые уже носители Су-30 и Су-35 российские, которые могут работать с этой ракетой, корректировать ее полет в зону поиска, если так можно сказать, потому что она идет 270 километров именно по инерционной системе, внутреннему гироскопу, если так можно сказать. Плюс радиокоррец... радиокоррекции, либо летный состав, либо летчик, который запустил, либо наземные или воздушные службы, тот же А50 корректи... могут корректировать полет этой ракеты, а дальше она уже находит цель и э, с очень большие скорости этой ракеты это гиперзвуковая ракета, там 6 махов, она может э, идти, то есть очень очень сложно на нее отреагировать, очень быстрый заход, э, летчики даже не понимают, что происходит, потому это очень опасная ракета, э, но против нее можно работать некоторыми системами прикрытия, почему очень важно, допустим иметь в паре с F-16 тот же Патриот. Дело в том, что эту ракету может перехватить Патриот. И вот в такой паре Патриот и F-16, они друг друга будут прикрывать, можно выполнять боевую задачу, в принципе, без больших проблем. Но так, скорее всего, и будет происходить. І Ще одне важливе питання. Наскільки ми зрозуміли, для того, щоб бачити і бити по цілях на далекій відстані, необхідно мати не тільки носі ракети, літак, а й літак дальної розвідки, типу російського А 50 чи американського і а в Україні таких немає. Чи будуть наші Ф-16 отримувати подібні дані від партнерів? Однозначно, это система АВАКС, так называемая. Там есть самолеты ДРЛО, дальнее радиолокационное обнаружение. Локаторы э, натовских самолетов видят на дальности до 800 километров, до 800 километров. Потому, а даже находясь, допустим, в акватории Черного моря, в нейтральных зонах, они будут контролировать э, практически все воздушное пространство над линией боевого соприкосновения. Ну, особенно юг, это Крым, это э, Херсонская, Запорожская, часть э, Донецкой области – где-то до середины Донбасса. Потому эта вся информация через систему тактической связи передается на общий, общий центр управления LINKS 16 называется эта система передачи. Через по этой же самой системе летчики F16 будут видеть всю картину и всю информацию, которую снимает в том числе и система АВАКС. Причем не только они используются, используются еще. И беспилотники с определенными системами контроля, оптическими в том числе, опять же, вся эта информация консолидируется, передается через ЛИН-16 на в, в, портал, а дальше летчик видит на своих экранах, на своих дисплеях, видит эту информацию. Потому именно это очень важно, чтобы заходили не просто в 16 в качестве платформ, пусковых платформ для Ракет, а заходили цілий комплекс систем, включаючи в тому числі, і передачу інформації, зняття інформації її передачу. Ну, Російські пабліки вже давно жаліються, що авакси проглядають Росію глибоко всередину. Дякуємо вам величезне. Дуже чекаємо в 16. я Думаю, як і особливо їх читають, чекають українські пілоти, і дуже б хотілося, щоб ми відчули. Особливо росіяни відчули, що в 16 вже в Україні долучайтесь до нашої спонсорської спільноти. Стати спонсором дуже легко просканувавши ось цей QR-код, який Ви зараз бачите, всього за 100 гривень на місяць або майже за 3 долари, якщо дивитись нас за кордоном. А також ми залюбки приймаємо з велику, з великою вдячністю одноразові донати. Тож посилання на картку монобанк та PayPal в описі під цим відео.